Складно-швейцарский нож Victorinox Huntsman Light обладает средними размерами, однако имеет широкий набор инструментов. Основное лезвие 60 мм и вспомогательное 35 мм. Традиционная для большинства моделей открывалка для консервов с плоской отверткой на конце, открывалка для бутылок с большой плоской отверткой и спецпрорезь для снятия изоляции с проводов. Крохотный фонарик, однако его лучик света бывает очень кстати в трудную минуту. Полноценная крестовая отвертка, отличные маникюрные ножницы. Достаточно злая пила, которая превращается в весьма производительный инструмент при должной сноровке. С оборотной стороны расположено шило с ушком для шитья, многоцелевой крючок, вот такая вот стаместка и штопор для винных бутылок. Плюс в комплекте к данному ножу идет маленькая съемная плоская отвертка. Данный аксессуар также продается отдельно и подходит для большинства ножей с габаритами от 91 до 111 мм. В боковых накладках спрятаны пинцет, пластиковая зубочистка и миниатюрная шариковая ручка. Victorinox Huntsman Light – это универсальный помощник на каждый день.